Что это? Чтоб не пальцами в нос лезть, это нужно, по идее, затолкнуть вообще вон в самый. Лучше не смотрите. Всем привет, с вами Мария Рин. И сегодня я покажу вам пару товаров, странных товаров, которые я купила в Японии и которыми я не стала пользоваться здесь, в России, ну и вообще, в принципе, наверное, никогда не буду ими пользоваться. Начну с самого ужасного, страшного изобретения. Вот такая штука против аллергии. Как известно, таблетки от аллергии не всегда всем помогают, а мои японские подруги посоветовали попробовать мазь, которую мажешь в нос, и она якобы защищает от пыли. Но также в интернете я нашла вот такое чудо-вещь, которая мне показалось, что точно 100% должна помочь. Почему? Потому что производитель заявляет, что... Сейчас я открою. Это вот эти штуки, если их вставить в нос, это как фильтры для носа. То есть они, получается, полностью перекрывают доступ пыли, пыльцы и всяких мелких частиц в носовые проходы. Честно, я это протестировала уже. Парам-пам-пам. Ё-моё. Я не знаю, у меня ноздри, они в 2 раза больше стали. Меня все щекочет, и глаза сейчас начнут слезиться. Я не знаю, как с этим дышать, понимаете? Оно просто у меня уже туда не суется. Здесь такая прозрачная штука, кстати, она специально прозрачная, чтобы никто не заметил, что у вас что-то в носу есть. И, в общем, вдыхается еще более-менее, но выдыхать тяжело. То есть, когда ты выдыхаешь, получается какое-то препятствие. Ходишь, дышишь, как паровоз, вот так... Опа-на! Я прочитала инструкцию. Перед тем, как использовать, надо было обязательно намочить эту штуку водой и выжать хорошенько. Сейчас я уже про это забыла, но я думаю, когда первый раз я это купила, я это все внимательно изучила и сделала все по инструкции, эффект был тот же самый, я нифига это не смогла запихнуть себе в нос. Я не говорю, что эта штука плохая, потому что, наверное, ей кто-то продолжает пользоваться и пользуется, и кому-то она помогает, но в любом случае у меня небольшой, маленький носик, для моего носа точно нет. Но, не знаю, друзья, может быть, вам подобные вещи подойдут. Смотрите, здесь в упаковке 3 вот этих штуки, которые вставляешь в нос. И написано, что вот этих 3 штук хватает на 15 дней. При условии, что вы их будете 2 раза в день мыть, промывать. На картинке даже нарисовано, что вот он прям туда так вставляет, что вот эта перегородка, она прям соприкасается с носом внизу, то есть нужно прям до самого конца. Но слушайте, я не знаю, как это сделать реально. Я, конечно, погрустила, потому что я думала, что я нашла чудо-средство, и буду такая, крутая, ходить с японскими штуками от аллергии, но нет, увы, это просто на выброс. В итоге я все-таки купила мазь от аллергии, которую мне посоветовала подруга, но, может быть, я какую-то другую фирму купила, не знаю. Смотрите, я уже упаковку у нее выкинула давно, вот так вот она выглядит. Кафун ханаде буроку, блокирует всякую пыльцу. И что мне понравилось, японцы, они вообще молодцы. Здесь, кстати, вот так она выглядит. Она мне, во-первых, помогла, реально, она помогает, ребят. У кого аллергия, если что, знаете, вот такую можете купить. Это фирма Арерушатто. Я не знаю, это фирма или просто... в аптеках куча таких. Самая обычная аптеке купила. Но мне понравилось, что там была тоже примерно вот такая упаковка. Вот этот мазь вот эта. И дополнительно в упаковке были набор
вот таких ватных палочек. Каждая отдельно в отдельной упаковочке. Вот. То есть японцы очень заботятся о людях. Вот у тебя аллергия срочно приспичила, чтобы не пальцами в нос лезть, чтобы это было как-то, может быть, более гигиенично или прилично, если ты вдруг делаешь это на людях. Вот, да, то есть ты можешь сделать это ватной палочкой, и это очень удобно. Вот такие штуки купила. Они помогают от двух вещей, ну, как минимум, может быть, вы еще найдете им приспособление, применение. Это такие пластиночки, которые наклеиваются на нос, которые помогают дышать. То есть это может избавить от храпа, и это может, в принципе, если у вас заложен нос, освободить ваше дыхание, да, чтобы вам было легче дышать, чтобы вы заснуть смогли, например, спокойно. То есть это... Я опять же купила прозрачные, вот, чтобы было незаметно. Но, в принципе, если их на ночь надевать, то там как бы без разницы. Вот, значит, вот так несколько пачек, типа как пластыри какие-то выглядят. И инструкция. Давайте сейчас мы одну откроем. Значит, вот такая пластиночка. И прям по инструкции. Самое главное здесь, чтобы оно сработало, это найти правильную позицию, куда ее клеить. Вы должны большим указательным пальцем немножко зажать область, где нос, вот где кость кончается, и чуть ниже, потом ниже сдвигать и зажать. И вот и проверять, вы дышите или нет. Вы дышите или нет. И вот, например, если вы кость зажмете, понятное дело, вы дышите, здесь кость, а чуть ниже уже, вот то место, где вы зажали, уже все, не можете дышать, вот именно в том месте, именно на этом уровне нужно заклеить. То есть не ниже и не выше, иначе ну, как бы все бесполезно. Итак, как пластырь мы ее так чух. Ой, она такая тут тоненькая по краям, а посередине она жесткая. Попробуем. Так, сейчас. Наверное, ну типа здесь где-то. Вот. Суть в том, что она жесткая, вот эта посерединке перекладина, ух ты. И получается, когда вы ее приклеиваете к крыльям носа, надо, может, да, она прям их вжух так, в общем, натягивает и открывает. Вам становится легче дышать, она расширяет немножко проход. Однажды я так попробовала на ночь, чтобы мне легче было дышать. Она у меня посреди ночи просто отклеилась на самом деле. Да, она и сейчас как-то вот почему-то краешек, вот он отклеился. Ой, у меня такой нос какой-то широкий стал. Вот она опять отклеилась, все, толку не... Ой, что? Конечно, какого-то, наверное, чуда не произойдет, да, это же не капли для носа, которые... Что это? Прекрасно, прекрасно вообще, что это? То есть, конечно, это не какое-то чудо-средство, знаете, которое как капли пробивает весь нос, и вы дышите прекрасно. Но оно должно облегчать, чуть-чуть помогать. Но, к сожалению, вот эта штука мне тоже не пригодилась. Лежит тут. Лежит у меня 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, еще 7 таких штук. Я не знаю, куда их девать. Вот, не знаю, если вам надо, напишите, я вам отдам. Если вам понравилось это видео, дайте знать, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Увидимся с вами когда-нибудь в следующий раз. Мата!